Это просто. А это к апреля. С вами КайТБ и РГБТБ. И я Аня. Антон. Ну я, Аня. нашего университета поделятся с нами эксклюзивной правдой в честь 1 апреля. Только для ИК и ТБ я люблю ТБ. Поехали! Я прихожу, смотрю, осматриваю. У меня такие разные, красивые, разных цветов. Я не могу определиться. Долго стою, нюхаю, смотрю, что, как, какие мне выбрать, чтобы лучше пахло и понравилось тому человеку, которому я хочу это преподнести. Я иду к этому человеку, дарю, и он тоже это нюхает, и ему нравится этот запах. И тот человек тоже нюхает, и получается цепочка. Мы все зависимы от того, что мы нюхаем. Он своеобразный, очень своей характер, ну такой вот характер у него особенный. Он не всегда будет слушать то, что ему говорят но он умный и любит сыр и бананы я его люблю но и скучаю даже иногда когда меня рядом нет но когда я прихожу то он так себя ведет как будто бы не соскучился я по мне он больше любит папу я научила его э -э -э сидеть лежать и танцевать но он танцует только за сыр ну или за банан Така річ, без якої просто не можу проснутися зранку. Е, я першим ділом, то я прокидаюсь, і просто перша думка, да, мені це треба. І без цього, якщо цього не буде, то день пропав. Якщо я звечора про це не подумаю і я пропущу цей такий цілий ритуал. Я буду ходити, змучена, розстроєна. Так, да, це може бути в обід, ввечері. Там. Буває навіть інколи вночі, хоча потім спати погано. Але ні, але я приходжу, не виспана, але ніч ранішнє ні. це саме краще, що може бути. Я не знаю, як деякі люди живуть без цього. Це знаєте, як філософія навіть може бути. пошутил в кафе с вилкой кетчуп. Может, кетчуп лишний. Что? Ну, пошутил, да. Что ненормальный сразу? Нормальный. Я так с детства делаю. И, И спрошу учителей сейчас. Что спрошу? Что? Спрошу вопросы нормальные. Я ж нормальный. Нормальные вопросы я и спрошу. Все. Сегодня 1 апреля. Сегодня 1 апреля, и сегодня Александр Ильич расскажет мне именно то, чего мне знать нельзя. Иди отсюда! Александр Ильич, что меняется в девушках с приходом весны? Девушка, укорачиваются юбки, удлиняются ноги, зеленеют глаза. От травы. Ну, вот травы отражательные от земли. А, вот, Александр Ильич, если эта статуя, наверное, гуся, а живет. Как... нашего гильдорода. Хорошо. Вот если гильдород оживет то какую бы вы ему дали роль э, в русском гражданстве? Я толком не могу понять, что что вы имеете в виду по поводу русского гражданства, но Гильдерот не улетит в Крым, потому что это он участвует у нас практически во всех спектаклях. Сначала его хотели назвать моим именем. Я очень напрягаюсь, когда к нему кто-то прикасается, но от нас он не улетит точно никуда. Ничего это не получится у вас сделать. Отобрать зеленый. Ну что, ну не актер. Сегодня 1 апреля, и я нахожусь в аудитории у Самининой Анны Евгеньевны. И сейчас я спрошу у нее именно то, чего мне знать нельзя. Вот Анна Евгеньевна, вот скажите, как вы э, наказываете своих учеников, если, конечно, наказываете? Я их бью. Я их бью. И все? Как вы их бьете? Анна Евгеньевна, что нужно добить? Я не знаю, это в играх. Нет. В компьютере есть такие дробинки. Нет? в Компьютерные игры. Там дробят, дробят. Дробят, а потом дробят, а потом сразу начинают дробить. Ну, Александром или чем было попроще? Я не понимаю. Я не понимаю. И не понимаю сути. Да смысл этой беседы? Я не понимаю сути! спасибо, не увидел. С вами были Игай ТБ, я люблю ТБ. Это наш первый апрельский выбор. Хм. Пыль! В смысле?

Me. Sexy me. mi me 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 me, me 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 only me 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 me. me, me, me.